Тетенька с Булановым смеются, дураком называли. Меня? Меня дураком? Дураком. А как не назвать-то? Эх, сколько денег было, а взять не сумели. Это что же, по усам текло, а в рот и не попало? Эх, вы, Геннадий Демьянович, а еще меня в товарищи звали. А если в товарищи, так значит же там же, значит, все же тогда пополам, значит, там и моя доля тоже была. Я ж тебя в товарищи не на разбой звал. Подайте сюда, говорю, мою долю. Ты пьяный, что ли? Кто я? Да! Я горжусь этим! Нет, точно. Убить. Ой! Аркаша, ой, что, Аркаша? Аркаша,